Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Усіх вітаю, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. Мае сённяшнія госці гэта сацыяльны работнік грамадскага аб'яднання «Пазітыўны рух» Вячеслав Самарын і доктар-інфекцыяніст Мікалай Галабародзька. І мы сёння будзем размаўляць пра пастанову, якая, ў прынцыпе, з'явілася, была падпісана Мінздравам яшчэ паўгады таму, і тычыцца яна перадусім ВІЧ-інфікаваных людзей, якім, нібыта дазволілі усынаўляць дзяцей, быць апекунамі, выхавацелямі і афармляць, як гэта яшчэ называецца, прыёмнымі бацькамі. Вось. Так. Але я так разумею, што ёсць две хібы пры гэтым. Пры ўсім, гэта тое, што рэальна могуць гэта ўсё рабіць толькі людзі з першай і другой стадыі хваробы, так? І гэта тое, што такіх людзей у Беларусі вельмі мала. Гэта як я зразумела. Вот я, наверное, немножко историю хочу открутить с того, как это все начиналось, все эти запреты, которые есть в разных областях жизни людей, у которых ВИЧ. И ВИЧ-инфекция 20 лет назад – это совсем другое заболевание, чем ВИЧ-инфекция, которая есть сейчас. Вот ровно 20 лет назад была создана антиретровирусная терапия, трехкомпонентная, современная, которая позволяет перевести ВИЧ-инфекцию из разряда смертельных заболеваний в разряд обычных хронических заболеваний, которые пей таблетки и живи очень долго. И когда создавались все вот эти нормы запрещающие, например, запрет на усыновление детей, сейчас они нам видятся дискриминирующими и понемножку уходят. А 20 лет назад это, в общем-то, была защита ребенка от того, чтобы не лишиться родителей второй раз, потому что ВИЧ-инфекция тогда было смертельное заболевание. Сейчас оно совсем другое, и во всем мире меняется, и идет уход от вот этих запретов на усыновление. То бок, і у нас так само ідзе такі крок супраць гэтай самай дискриминации, так? Да, и мы не последние. Я вчера в интернете почитал в газете «Коммерсант» дискуссию российскую. Вот у них до сих пор запрещено усыновление людьми с ВИЧ детей, и они только над этим работают, и как-то очень сложно этот законопроект у них или какие-то нормативные документы в Минздраве, я уж не упомню, сложно идут. У іх бывае такое. Яны прынималі закон уже про тое, што нельга там біць дзяцей, пра хатні гвалт, а потым взялі і яго дэкрыміналізавалі. Так што так. У нас все ж мы бліжэй да Европы, таму у нас все ж, может быть, гэта хутчэй развивается. Вот запретов много для людей с ВИЧ. Может быть, Вячеслав расскажет, что это очень не дать усыновлять ребенка, это такой какая-то базовое право, наверное, и люди, живущие с ВИЧ, достаточно сложно воспринимают, когда их лишают этого права. И вот Вячеслав, я помню, делал даже опрос. Да, у нас те, кто живет с ВИЧ-инфекцией, имеют ряд ограничений, которые иногда оправданы, иногда не оправданы. И действительно, в связи с тем, что прошло время, и ВИЧ-инфекция поменялась, и люди, живущие с ВИЧ, которые принимают лекарства, лечение проходят, они живут совершенно другой жизнью, чем жили без лечения. Да? И когда человеку ставится диагноз ВИЧ-инфекция, он начинает потихоньку адаптироваться и разбираться, что мне можно, чего нельзя. Да? И когда человека лишают каких-то очень важных для него ценностей, да, это, конечно, вызывает сопротивление и недоумение, почему так, да, тем более, если как-то не стыкуются факты, да, то есть если вводится ограничение, то почему? Потому что, волнуются за детей, да, государство, или там хочет обезопасить других, да. Есть какие-то нормы, которые действительно стоит пересматривать, и эта норма в том числе, и я как социальный работник очень рад тому, что у нас пересматриваются законы в принципе, да, потому что
Мы не стоим на месте. И что эта норма пересмотрена, хотя здесь можно еще дискутировать, да, что там стадии, не стадии. И вот это вот у нас сейчас проблема обсуждается, я не знаю, как она решится или нет. Действительно, это какое-то базовое право и человека на рождение, потому что у нас есть еще уголовная ответственность за передачу ВИЧ-инфекции, да, и когда один из партнеров не ВИЧ-инфицирован, да, то, конечно, когда зачинают детей, они вступают в половую связь, и здесь наступает уголовная ответственность. Да? Это наступный барьер, який так само треба ликвидовать. Да, это барьер, который нужно пересмотреть. У нас у ВИЧ-позитивных людей нет шансов, нет вариантов. То есть они всегда, получается, подпадают под эту ответственность. И с этим сложно жить. И это нужно менять. И здесь важна, конечно, инициатива людей, живущих с ВИЧ, потому что о их проблемах никто не знает так и не будет говорить. Да? Никто там в кабинетах, наверное, не сидит, не думает, как этому ВИЧ-позитивному живет. Але збольшого, я так розумію, все одно ховаються. Соромятся своих этой хвороб. Есть внутренняя стигма, да, когда сложно говорить о этом диагнозе, потому что все это образы ВИЧ-инфицированных людей, ВИЧ-положительных, они сформированы годами, когда это вечно какие-то смерти с косой, это чума 20 века. Чума, наркоманы, там еще. Значит, если у тебя ВИЧ, значит, ты такой, сякой, к социальной группе такой относишься. Вот. Поэтому, конечно, об этом сложно говорить. И человек всегда боится в очень важных моментах там, знакомств, там, построения семьи, он боится раскрыть свой статус. Почему? Потому что его любить перестанут. Вот это вот основной страх. Почему? Потому что с тобой нельзя семью завести, потому что с тобой есть риск того, что я заражусь, и так далее, и так далее. Здесь много стереотипов, которые у нас есть еще в голове, и важно доносить людям действительно правдивую информацию о том, что вот есть лечение, о том, что люди живут и умирают там от старости больше, чем от ВИЧ-инфекции и так далее. Я мушу нагадаць нашим слухачам, што нашы сённяшнія госці сацыяльны работнік грамадскага аб'яднання «Пазітыўны рух» Вячеслав Самарын і доктар-інфекцыяніст Мікалай Галабародзька. І мы сёння размаўляем пра сітуацыю, якая склалася вакол ВІЧ-хворых і праблемы ўсынаўлення дзяцей у Беларусі. Дарэчы, вось я так разумею, што неяк так склалася, што большасць людзей хворых на ВІЧ маюць менавіта вось гэтую 3-4 стадыю, так? З якой нельга усынаўляць. Вы видите, я еще раз к тому, что все поменялось насчет ВИЧ, и вы говорите ВИЧ-хворых, мы сейчас не употребляем слово «болезнь», мы говорим, что это есть хроническая инфекция, и люди, которые принимают лекарства, терапию, каждый день там 1, 2, 3 или чуть больше таблеток, разные есть схемы, они пьют эту терапию, и у них не наступает болезнь, то есть их нельзя назвать там ВИЧ-хворые, они ВИЧ инфицированные, ВИЧ-положительные, мы говорим просто люди, живущие с ВИЧ. То есть и у человека, живущего с ВИЧ, который принимает терапию, у него вероятность прожить столько же лет, сколько среднепопуляционный белорусский гражданин, она абсолютно достижима. То есть и умрет он не от СПИДа, как раньше, не от проблем с иммунитетом, а, наверное, от того же, от чего и соседи, там, кто-то от инсульта, кто-то от инфаркта, еще от чего-то. То есть ВИЧ-инфекция перекочевала из болезней в разряд вот таких хронических контролируемых инфекций. Поэтому почему лишать такого человека каких-то прав, это уже звучит как-то неактуально. И с 2018 года сначала, а в реальности даже чуть раньше, это началось с прошлого лета, мы начали предоставлять универсальный доступ к терапии. То есть если много лет назад ВИЧ-инфекцию мы лечили тогда, когда через много лет от заражения иммунитет начинал сдавать, то сейчас, как только человек узнал, что у него ВИЧ, он может прийти к доктору, взять лечение и не допустить того, чтобы падал иммунитет. И когда мы говорим о стадиях, вот стадии, они как раз-таки связаны с теми заболеваниями, которые возникают на фоне падения иммунитета.
иммунитета. И первая стадия – это отсутствие всяких заболеваний при нормальном иммунитете. Третья, четвертая стадия – это уже прогрессирование ВИЧ-инфекции, когда появляются болезни. И четвертая стадия – это, по сути, то, что раньше называли стадией СПИДа. И вот сейчас при универсальном доступе к терапии, в общем-то, люди не должны давать падение иммунитета, не должны попадать в эту стадию СПИДа, а у нас есть все возможности сразу при выявлении человека дать ему лечение, и чтобы он никогда не попал в эти самые третью, четвертую стадию. Ну, ясно. Ну, то есть, то бок атрымліваецца, што тут праблема ў фармулёўцы, так? Вось у Мінздраваўска, што вось людзям з гэтымі стадыямі нельга усыновлять детей. Да, это такая вот нормативные документы дают вот разные формулировки, и вы знаете, в медицине всегда с нормативными документами сложнее, чем, например, там в жилищно-коммунальном хозяйстве, потому что в медицине все очень быстро меняется, появляются новые лекарства, новые подходы, и мы не всегда иногда успеваем. И сейчас действительно вот то, как написали об усыновлении, что людям в третьей и четвертой стадии нельзя усыновлять, а существует еще документ «Клинический протокол» прошлого лета выпуска, где есть такая запись, что однажды поставленная клиническая стадия, даже если человек начал лечиться, его иммунитет вернулся к норме, эта клиническая стадия остается. И вот это такая, получается, что ли, законодательная коллизия, да, когда... Что же робить? Ну, два простых варианта. Первый вариант – переформулировать. И вот «Позитивное движение» написало в Министерство здравоохранения обращение с просьбой разъяснить вот этот пункт постановления Минздрава и рассмотреть возможность изменить его, добавить к третьей и четвертой клинической стадии, добавить слово «в случае отсутствия терапевтической ремиссии». То есть это имеется в виду люди, которые не просто в иммунодефиците, а те, которые не хотят, например, при этом лечиться, оставить вот такую формулировку. Вот пока ответа Минздрава нет, но, наверное, он будет в ближайшее время. Вот. Ну и второй путь, который достаточно прост в решении, это медицинские формулировки, они достаточно гибкие, и я, например, пациентам пишу, например, тем, кто был в третьей и четвертой стадии, я пишу диагноз, что ВИЧ-инфекция там третья или четвертая стадия, а через запятую пишу, что на терапевтическая ремиссия и на фоне терапии там стадия 1. И вот эта формулировка, она, в общем-то, о которой можно подойти поговорить с доктором, и, вероятно, доктор это и напишет, и с этой формулировкой можно идти в отделы, там, социальные службы, которые занимаются усыновлением. Уже шмат людей сходили за это полгода? Вот у меня нету статистики, я знаю точно об одном обращении людей, живущих с ВИЧ, которые обратились за усыновлением, ну и вроде там все продвигается хорошо. А статистику по Беларуси сложно мне сказать. Ну, к нам обращаются, интересуются, но действительно статистику, которая уже обращаются в службы социальные, там опеки, и у меня тоже, к сожалению, нет. Но даже если один человек столкнулся с тем, что вот там он получил эту возможность, это для нас будет большой такой победой. Але пакуль такого не было, да? Нет. Мы не можем сказать, что вот факт состоялся, ну, по крайней мере, подтвердить, или в связи с тем, что мы не знаем обо всех случаях, или в связи с тем, что все-таки таких фактов пока нет, с учетом вот этих формулировок. И очень хорошо, что вот вышла такая новая формулировка, потому что, вы понимаете, дискриминационная вот здесь составляющая не только в том, что мы не ждем, что люди с ВИЧ сейчас побегут усыновлять детей как-то массово, но сама жизнь человека с ВИЧ, когда он знает, что ему отказано в таком базовом праве, как усыновить ребенка, или вот Вячеслав говорил о дискордантных парах, то есть когда мы говорим о лишении каких-то базовых прав, это психологический груз, с которым человек живет, и сейчас его убрали. Мы працягнем нашу размову праз некалькі хвілін, заставайцеся з Еўрарадыё.
лет в 20 стали стареть, сменили кастеты на пистолет. Белые розы убили в снегу, слово fuck you учили по видаку. Веселый бардак, то с кайфом, то с болью. Твой красный пиджак, проеденный молью. Налево. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Беларуская АЭС, якая будуецца ў Астраўцы, у цэлым адпавядае патрабаванням стрэс-тэсту. Як паведамляе Радыё Свабода, вынікі тэсту былі апублікаваныя 3 ліпеня ў дакладзе еўрапейскай каманды экспертаў, якая складалася з адмыслоўцаў з 14 краін-чальцоў Еўрасаюза, плюс Швайцарыя, Украіна і Еўракамісія. Мэта тэсту – ацаніць ступень гатовасці станцыі да ўздзеяння на яе магчымых катастрофаў. Пытанне блізкасці беларускай АЭС да сталіцы суседняй дзяржавы Літвы падчас стрэс-тэсту не разглядалася. Сёння ўначы ў Брэсце на рынку па вуліцы Карбышева адбыўся начны пажар. Узгаранне пачалося ўнутры крытага рынку прадпрыемства. Брэсцкі рынак, як інфармуе МНС, пажар быў хутка ліквідаваны, 4 халадзільныя ўстаноўкі ў будынку згарэлі, яшчэ 2 пашкоджаныя, ніхто з людзей не пацярпеў. Прычыну высвятляюць. Найхутчэй гэта парушэнне правіл эксплуатацыі электрасетак і электраабсталявання. Адна з халадзільных установак была відавочна няспраўная. Украінец Павел Грыб, якога вывезлі з Беларусі ў расійскую турму расійскія спецслужбы і вінавацяць у тэрарызме, быў жорстка збіты іншымі зняволенымі, этапаванымі ў Ростов-на-Доне. Пра гэта паведамляе адвакатка Марына Дубровіна ў сваім фейсбуку. Нагадаю, што 3 ліпеня паўночна-каўказскі акруговы вайсковы суд пакінуў 20гадовага украінца пад вартай на 20 снежня, а папярэднія слуханні справы прызначаныя на 9 ліпеня. Светлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. Мае сённяшнія госці доктар інфекцыяніст Мікалай Галабародзька і сацыяльны работнік грамадскага аб'яднання «Пазітыўны рух» Вячеслав Самарын. І мы сёння размаўляем пра пастанову, якую выдаў Мінздрав і згодна якой ВІЧ-інфікаваныя могуць усынаўляць дзяцей у Беларусі. І сапраўды, ці так гэта, ці рэальна гэта, вось мы, уласна кажучы, сёння і абмярковаем. Ну, дарэчы, вось раней лічылася, я так разумею, што толькі праз там нейкія прыватныя стасункі можна заразіцца ВІЧ, так, альбо гэта там наркаманы заражаюцца ВІЧ, а вось цяпер якія шляхі распаўсюду ВІЧ, яны змяніліся неяк з цягам часу? Ну, половой путь передачи от матери к ребенку сейчас очень вообще там какие-то очень мизерные проценты. Поэтому его почти очень мало. Ну, ничего не поменялось. ВИЧ – это инфекция, которая передается при прямом контакте с кровью и другими биологическими жидкостями, где вируса много. Это сперма и вагинальная жидкость. Поэтому основные пути – это половой путь и игла наркомана. Полового пути намного больше, потому что сексом люди занимаются чаще, чем внутривенным наркопотреблением. Да, на первом месте половой путь, на втором наркопотребление. С препаратами крови в медучреждениях в Беларуси практически отсутствует передача. Там бывает какой-то случай раз в несколько лет. Это, в принципе, как в Европе. У нас служба крови очень поставлено тестирование на ВИЧ, на другие инфекции. То есть такой частой передачи, как там в России, в Украине, с препаратами крови у нас и близко нет. То есть это вполне безопасно. Половой путь и инъекции. Ну да, хотелось бы сказать о том, что если, вот опять же, возвращаемся к лечению, если человек, живущий с ВИЧ, принимает лекарства, у него вирусная нагрузка неопределяемая, и в принципе он безопасен в сексуальных отношениях для партнера или партнерши.
Ну, намного менее Ну опасен. да, есть какой-то процент, но критичен. он очень То минимален. есть, если мы говорим вот о паре, где один партнер положительный, второй отрицательный, мы говорим дискордантные пары. Если они в течение года живут не предохраняясь, то в исследованиях риски передачи, если человек с ВИЧ-терапии, то риски передачи это за год секса без предохранения это меньше, чем 0,4%. То есть терапия действительно резко снижает заразность. И это хорошая возможность для ВИЧ-позитивных людей, ну, иметь детей и не ставить партнера в риск. Потому что, ну, раньше это был большой риск передать ВИЧ-инфекцию. Сейчас это, так скажем, тоже такое право на детей. И если у пары получается, ну, естественным путем, то окей. Если бывают пары, у которых не получается по разным причинам, они вот как раз у нас интересуются по поводу усыновления. До рэчы, ці шмат вось дзяцей з ВІЧ у Беларусі? Ну, детей с ВИЧ чуть более 300. Я не называю точную цифру, потому что дети, вы знаете, они становятся взрослыми, и кто-то уходит. И это, с одной стороны, не так много, но с другой стороны, да, это вот дети с ВИЧ, которыми надо заниматься. Але гэта дзеці збольшага, якія жывуць недзе ў прытулках? Ад іх адмаўляюцца бацькі, ці ўсё ж дзяцей пакідаюць таксама дома? Вы знаете, дети главным образом, разными путями дети получают ВИЧ, совсем разными, но основной это вертикальная передача от матери ребенку во время беременности, родов, грудного вскармливания. Вот, поэтому вот этот путь вертикальный, он сейчас может профилактироваться достаточно легко. Если женщина пьет таблетки во время беременности, переходит с грудного вскармливания там на адаптированные молочные смеси, да. То есть это все профилактируется. И те семьи, в которых все-таки произошла передача ВИЧ от матери ребенку, это часто семьи, где родители живут без принятия своего диагноза, и они как не пили эту терапию для профилактики передачи ребенку, так они и не пьют эту терапию для лечения. И часто бывает, что родители умерли там или от СПИДа, потому что отказались лечиться, или умерли там от внутривенного наркопотребления, от каких-то осложнений. Вот. И социальный статус этих детей таков, что большая часть из них имеет опекунов, это там бабушки, тети, небольшая часть находится в детских домах. Але ці часта так здараецца, што іх усынаўляюць, гэтых дзетак? І тут, напэўна ж, калі б вось сапраўды вось людзям з ВІЧ так дазволілі усынаўляць, то яны маглі і такіх дзецям даваць шанс. Люди без ВИЧ усыновляют этих детей, и, честно говоря, было... Вот по мне это была проблема такого вот бытового восприятия ВИЧ как смертельного заболевания работниками вот именно детских домов. И были разные активности, которые делали общественные организации и врачи, занимались с работниками детских домов, и я в нескольких детских домах тоже проводил какие-то занятия для того, чтобы переломать, для того, чтобы сами работники детских домов не отговаривали потенциальных усыновителей брать этих детей. Нават отговаривали, было такое? Ну, они действительно боялись. Мы вот проводили мероприятия, да, там привозили ребенка с ВИЧ-статусом из детского дома, и с ним была сопровождающая. Но мы посадили всех за один стол и ели с общей посуды, то есть, никаких мер там, понятно, не принимали. Она очень удивилась, как это так, за ним там чуть ли не тарелку его надо убрать, но это... Кипятить. Да, это специалист, который с ним работает, и понятно, они будут транслировать, что вот этот ребенок, он опасен там, или у него есть какие-то очень-очень большие особенности, с которыми очень-очень вам будет тяжело. И понятно, когда люди приходят там, смотрят, желая кого-то усыновить, конечно, при рассказе специалиста о таком об этом ребенке, конечно, они будут об этом думать. Но опять же, общество у нас в стереотипах по ВИЧ-инфекции. Хотя отношение меняется, да? Да, конечно, вот это 10 лет назад было, сейчас, да, конечно, все поменялось. Был в лагере, где дети с ВИЧ отдыхают, и больших проблем с там администрацией, с каким-то
пониманием, то есть ну, никакой такой агрессии, стигматизации Ну со, да. со стороны работников нету. Но это было еще несколько лет назад, это было, и вот первый ребенок, усыновленный с ВИЧ в семью, не там в детский дом, вот этого семейного типа, да, вот такого было много, а в семью вот 3 года назад, наверное, случился первый случай на моей памяти, а потом как-то понеслось, и детей с ВИЧ достаточно активно усыновляют. То бок, у прынцыпе ж атрымліваецца, што яны звычайныя дзеці і знешне ніяк не скажаш, што там ВІЧ, напрыклад, калі адрозніваць там ад ДЦП, так? Это Абсолютно больш- никак, абсолютно никак. Да, это дети, которые пьют свои таблетки ежедневно, у них нормальный иммунитет, они выглядят как обычные дети, и заразность их, вы понимаете, таблетки подавляют вирус, и количество вируса определяет заразность. Если у них вирус подавлен таблетками, то, конечно, никакой большой заразности у этих детей нет. Тем более в быту ВИЧ-инфекция не передается, поэтому как бы, Да, ну, ни комарами, да, риска ни никакого. нос друг другу разбив, Ну ВИЧ-инфекция да, не да. передастся. Слухайце, ну вот, наколькі я ведаю, до 2016 года, так, хворы, так, не хворы, інфікаваныя на ВІЧ, так, у Беларусі атрымлівалі ВІЧ-пазітыўныя, можна ВІЧ-пазітыўныя, добра, лекі з бюджэта глобальнага фонду ААН, а потым фонд, я так разумею, што перадаў проста ўжо, калі ўсё было пазітыўна, так, усё было эфектыўна, і фонд аддаў усё ўжо Мінздраву, але гэта тыя самыя лекі зараз атрымліваюць пасля таго, як, то бок нічога не змянілася? Да, лекарства те же, глобальный фонд уходит потихоньку, потому что фонд был создан для того, чтобы не постоянно брать оттуда источники для борьбы с ВИЧ-инфекцией и лечением, а это мера временная, и государство, конечно, наберет на себя ответственность, так как все другие заболевания, которые, ну, вот, бесплатно людям нужно предоставлять лечение, государство наберет на себя ответственность, конечно, есть какие-то там шероховатости, есть какие-то пробелы, есть там свои нюансы, но в принципе в большинстве уже для взрослых людей практически все лекарства закупаются, а вот остались за деньги глобального фонда только для детские формы, по-моему, какие-то вот. Ну. С 2014 года идет плановый поэтапный переход на финансирование из республиканского бюджета, и он уже в следующем году должен завершиться. Совсем немного сейчас покупает глобальный фонд, в основном за деньги государства, и стоимость схем разная. Есть некоторые препараты дорогие, которые закупаются, которые бренды и не дают закупить более дешевые там индийские дженерики. Таких препаратов у нас 2, вот они дорогие. А основная стартовая схема, с которой мы начинаем лечение, она самая простая в приеме, она самая эффективная, она самая безопасная. Вот эта схема, она стоит 100 с небольшим долларов за год. То есть это уже не те там 10-15 тысяч за схему годовую, которые были в конце 90-х, когда Беларусь начинала лечение ВИЧ-инфекции. Ну, хорошо, я вось яшчэ чытала, што, маўляў, хворыя не могуць самі сабе выбраць, ну, нейкую схему лячэння, маўляў, не могуць пайсці ў аптэку і набыць гэтыя лекі, а толькі вось мусіць лічыцца тым, што ім як бы прапановвае дзяржава. Так, гэта не так? Да, только те, которые врач выпишет, ну, врач-инфекционист. Понятно, что схемы лечения обсуждаются, есть там побочные действия, препараты там подбираются, там, но в аптеке не купишь, лекарства в аптеке не купишь. И... Нужно ли это? Эта дискуссия идет давно, и с общественных структур, и среди врачей идет такая дискуссия давно, но ответа я не готов сказать, что это прям вот очень нужно. Государство предоставляет терапию, и терапию не выбирает пациент во всем мире. Да, во всем мире есть какие-то стартовые схемы, с которых начинают все. Лучшую схему нужно дать первой. Каждая последующая схема, мы переходим на нее из соображений скорее того, что нам не остается ничего другого делать, да? А самая простая схема, она первая, и та, которая вот в Беларуси есть. Нужно ли, чтобы ее продавали в аптеках? С одной стороны, может быть и нет, потому что
перебоев в предоставлении таблеток, ну, за последние годы я не помню, чтобы это происходило. Есть пациентский мониторинг, и в 2016 году была ситуация, когда большая часть препаратов переходила на государственное финансирование, и там были некоторые задержки с закупками, но они не привели к тому, чтобы в стране не осталось препаратов, и кому-то этот препарат не предоставили. То есть доступность препаратов, она за последние годы имеет четкую такую гарантированность. Вопрос в том, что нужно препараты принимать постоянно. Не может быть перебоев. Если человек начал принимать препараты, он обязан их каждый день, таблеточки есть. И, конечно, государство должно обеспечить вот эту постоянность. То есть препараты всегда должны быть. В аптеках, может, Слава, скажешь насчет препаратов, которые могли бы быть в аптеках для при- и постконтактной профилактики? Ну да. Есть такая доконтактная профилактика, то есть принимаются таблеточки до секса для того, чтобы снизить риск. И вот как раз вот этой, так скажем, возможностью могли бы пользоваться люди. Дискордантные пары, да, где один партнер СВИЧ, они хотят зачать ребенка. Чтобы Одна вообще... из возможностей – это принимать здоровому партнеру для профилактики. Пока происходят пробы зачатия, вот на это время принимать таблетки. Чтобы свести к нулю вообще передачу вирусов. Такие бы таблетки не помешало бы продавать в аптеках. И постконтактная профилактика, например, там произошел секс с половым партнером о ВИЧ-статусе, которого ничего не известно, или иногда бывает очень известно, что это партнер был с ВИЧ, секс был незащищенным, и вот для постконтактной профилактики государство предоставляет постконтактную профилактику, но мы ее даем обычно, ну, мы даем всем, например, если ребенок укололся иглой где-то в песочнице, конечно, если произошло изнасилование, конечно, но при всех половых контактах с неизвестным половым партнером мы не даем эту постконтактную профилактику, и не с позиции, что жалко таблеток не жалко, с позиции того, что человек отопьет эти таблетки месяц, и на 28 дней, на 29-й придет с вопросом: вы знаете, у меня снова случился секс. То есть здесь как раз работа должна быть направленная больше на формирование безопасного полового поведения, нежели на постоянное предоставление вот этих таблеток. Но если бы они были в аптеках, наверное, тоже было бы хорошо, чтобы человек мог вот эту постконтактную профилактику. А у неких краинах есть яны в аптеках? Да, да. В Германии, по-моему, есть сейчас. В России, во многих странах препараты есть. То бок это таксама справа часу, я так разумею. У нас, магчыма, таксама з'явіцца. Да, какие-то... Сейчас в Молдове, по-моему, я читал, протокол приняли по доконтактной профилактике. Вот нету среди нас консенсуса, надо ли это стране. Видите, мы это обсуждаем уже не первый год и не знаем пока. Ясно. Ну, то бок атрымліваецца, што ў прынцыпе такія крокі у бок ВІЧ станоўчых адбываюцца, так, з боку дзяржавы, гэта тое, што яны могуць усынаўляць, хоць зараз пакуль это пад пытаннем. Так? Год назад «Позитивное движение» сделало такой обзор о дискриминирующих нормах, которые есть. Например, человек с ВИЧ не может служить в армии, например, ребенок с ВИЧ не может пойти в спортивный класс учиться. Ну, это, наверное, нормы, которые не очень обоснованы, дискриминируют людей, и вот понемножку с этими нормами надо бороться. Хороший был первый шаг, действительно чувствительный вопрос по усыновлению. Наверное, следующим шагом будет вопрос о, ну, если не полном снятии, то каком-то пересмотре вопроса криминальной ответственности за заражение ВИЧ. Дзякуй вам вялікі, што да нас прыйшлі. Я мушу нагадаць, што мы мусім закончыць. Сёння гасцямі жывога эфира Еўрарадыё сталі сацыяльны работнік грамадскага аб'яднання «Пазітыўны рух» Вячеслав Самарын і доктар-інфекцыяніст Мікалай Галабародзька. Дзякуй вялікі. Спасибо. Всего наилучшего.